Алло. Что? Да. Что мне делать? Что мне делать? Да я же снимал. Я на пирамиде. Я на пирамиде говорю.

еще не да. выходите к нам на, на баррикад не что-то я... ребят я хочу смотрите что мне сказали обошком это счет туда все время разговаривали я считаю что надо я я здесь готов на говоря там с ними говорить чтобы ни в коем случае штурма не было чтобы ни в коем случае не там 2 Ренат Леонидович, нам это нужен да, да, лидер, это, да, да, да. здесь который местный. То есть, Ребята, потому знаете, что очень много говорит? про вас сейчас вот, как бы, слуха. Очень, очень да, жалко. Что... Мы знаем информацию да, чуть, да. чуть больше, да, то есть знаем ваши позиции. Но они не всегда вы можете там высказать, да, там, я, я это все это прекрасно понимаю. Многие понимают это, да. Но нам нужен сейчас вот лидер формально, неформально. Сейчас его нет. То есть сейчас вы понимаете, что происходит. Идеология победила в Киеве. Идеология победила деньги, деньги Януковича. Понимаете, то есть правого сектора идеология. Сейчас у нас есть своя идеология, это наша земля. Мы не хотим ничего разваливать, мы не хотим даже отделяться от Украины. А нас... Посмотрите, везде я с вами. Вот это слово, если вы убираете, то посмотрите, что вы можете... Украина. Вот я вам хочу, до меня. Нет. Да нет, Донбас, Украина, мы, угрожаем, нет, мы, не, все, меня, все, мы не сможем. Если штурм будет, я вам, я, если штурм будет, я вам даю слово, я пойду вместе с вами, и чтобы меня чтобы вам вместе с вами. Я даю слово. Верный, нет. Смой, вы чтобы вы знали. Вы не думайте. я Пойдем, пойдем вместе, значит, страдать здесь вместе. просто стоит нисколько из-за того, чтобы Россия там... Все, просто идеология та, которая сейчас пошла, и то, что творится, мы просто не сможем с ней жить. У нас митинги выходят, вы понимаете? Вот. А мне, а мне за... Знаете, вот есть такая пословие, Пожидаю, я Пожидают, заявляют, что, заявляю, что деньги, там хорошо, за деньги там но мы это стоим там сами. Вот поэтому Опросные мы люди. видим это все, мы не сможем жить вот в этом, то, что однозначно, творится. Однозначно, Посмотрите, когда мы берем и говорим... Нет, боитесь? Не надо, меня не надо охранять, я спрошу. Меня а, а, да, не надо охранять. Это же Если... <свист> Вам передадут как-то или что? Передадут, передадут. передадут. Там да мы нас нас есть ребята, рация, да. Маски да? хоть на минуту, что ты стоишь? пусть опустивайся только. Что, как тебе Что я могу сказать? Если мы говорим Донецк, Донбасс, Украина, я с вами везу. Навряд ну, ли там будет. Вы знаете, ситуация обостряется. Это ситуация, что как бы нас уже, мы остаемся <coughs> в меньшинстве, и народ просто другого. Не в, сопи, не в сепаратизме Нет, дело. Мы сейчас должны, на, на мы должны момент. все равно, вектор должен повернуть в ситуация. Россию. Потому что... А не надо нам я в России... Вот мы берем и говорим. Что мы берем говорить, да? Власть должна быть из центра регион. Мы согласны, что мы согласны. Да. Чтобы мы могли говорить на языке, на котором... Я, смотрите, я говорю, скажете, думаю да? на русском. Да. Пою песни на русском, говоря. Музыку да. На русском. Музыку, да. То есть, мы, чтобы нам не навязывали, на каком языке говорить, ни на каком Правильно Вы Это первое. Это, да, да. это второе. Третье, говорят, есть церковь, да. Чтобы никто не указывал, в какую церковь ходить, какую не ходить. Мы каждому мы да, это Да, это дело выбора. Кому, каждому свое, правильно ты говоришь. Это третье. <говорот> У нас много, много вообще регион. Ну, ну, на данный момент, я, скажу вам так, даже сейчас уже вопрос стоит совсем по-другому. Ребята, если откровенно... Наши люди, это... Ну, Вы пускай обслуживают, ничего что страшного, пускай а? обслуживают. Ладно, слушайте, на данный момент сейчас вопрос стоит вообще о полной суверенитете Донецкой области и присоединении к России. Все, это люди сейчас стоят за это вынуждены этого. были уже это так очень, Потому это что да, мы хотели, знаете, смотрите. Я еще раз повторяю, потому что идет одно. Вот народ решил, то есть там в Киеве народ решил, а получается мы тут не народ. Вот почему идет вот эта вот волна. Да. Сейчас, стояли, сейчас да. они Подождите выйдут. секундочку. Смотрите, смотрите, секундочку, смотрите. Вот если бы когда Совет собрался тогда в начале месяца, да, вот референдум, назвал его как другой, то есть были политические шаги, как это, не было бы даже вот этих митингов, вы понимаете, в чем дело. То есть этого требовали. Облсовет не собрался, они разбежались. Это люди были вынуждены сюда выйти. Вынуждены были захватить воскресенье. Мы, мы даже с трибун, мы звучали совершенно другие речи. Не захватывать, не идти даже. Этого не было. Люди сами пришли. Вот, да. А нам уже пришлось это просто хоть как-то выводить нормальное русло. Иначе да. маргинальные группы будут, не управляют. Что, что мы в итоге мы делаем? Наша, я беру, наша какая задача, да? Чтобы пригласить власть и сказать есть голос Донбасса. Его Слышу. Вот, его надо Я услышать. услышать. Я, Рима, Я Рима сейчас не услышал. Он сказал, вы быдло, у вас нет идеологии. Значит, по большому, еще раз. Стоим, Рема говорит, говорит так. Да. А мы говорим, давай, что, давай поступим по-другому. Давай ну, тогда мы что, и Пригласим, что, обратно говоря. Я ценю. Как? И, и скажем, ну, к нам нужно приехать. Да нет его не воспримут да? не воспримут а еще раз скажу ситуация выборы да, на носу да. за кого Донбасса выбирать? нет ни одного человека а нет вы а, знаете что смотрите. есть партия регионов нет я член партии Нет. но вы же я не, не имеет она не имеет Правильно. Это хорошо, когда человек остается. Я нам не выбросил никуда. Я, я был членом партии... Но, но она уже сейчас не имеет такой силы. Ренат Леонидович, нам не заголосовать. голосовать. Вы поймите, нам не закона голосовать. Нет наших представителей там. Нет тех давайте, людей, кто ну, стоит от ну, наших интересов. Давайте сейчас... Смотрите, что... Я сейчас что считаю? Надо сделать. Надо сделать одно простое. Первое, что... Я должен обратиться и сказать, отмените что? Здравствуйте. Добрый вечер. Здравствуйте. Это, Это Николай, он, он сказал пять, а сам человек а -а. 20 обошел. Ну, 20. Не, ну надо, ну, я не надо. Не, ну пускай не ребята тоже слушают. Вы Ничего страшного. Да, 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 я нет, так думаю... Я... Смотрите, ребята, вот первое, что нужно сделать. Вторая ситуация. Выберите, кто конкретно будет говорить. Давайте я приду от вас и скажу. Давайте мы обратимся. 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 Власть и поговори и, по, и поговори. Да. Да. Вла власть разговаривает. Нет, раз. но я считаю, ребята, хорошо, но, что что они нам могут предложить, ребята, земляк Ленина? Власть уже все сначала Что они могут нам предложить? как Та рука, да. которого никто не выбирал, вообще у нас. Зачем можно? Понимаете, когда у нас будет губернатор избираться, тогда будет выбирать народ. На сегодняшний день мы то На сегодняшний день власть назначается. Правильно. К сожалению, правильно. значит, правильно. о чем? Вы говорите о чем, да? Что по большому то счету мы Донбасс хотим выбирать, но чтоб не назначать. Значит, нам нужно изменить конституцию. Уже правильно или правильно? Уже да. не так. Когда? Так или нет? Уже вообще не хотят. 70, хотят не хотят. Народ не хочет. На 80 нет, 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 нет. Деле, Выбирать уже некогда, люди сейчас, скрытая, просто все уже. за бесплатных и так далее. В Донбассе уже Хлёст, люди. Это жили. люди мы выходят, мы, потому мы, что мы это уже... Мы берем и говорим, что нужны рабочие места. Некогда уже говорить. Это а уже что делать? Вот если валится. мы... Посмотрите, вот что мы, если мы образно говоря, там, взяли там, образно говоря, пришли. Все равно к чему-то должно все прийти. И от этого, от этого, от этого, от, победу, от, этого, от, этого от этого люди должны жить лучше, ребята. Мы, вот смотрите понимаете. что. Все, что вы, вы говорите, лучше, все, да? все, что Донбасс, вы говорите, если это пойдет конечно. на пользу Донбасса, в итоге, как мы сделаем, чтобы людям стало жить лучше? Вы вопрос, понимаете, в чем вопрос. вопрос? Здесь же, вот смотрите, вот некогда там то, то, то. Мы можем взять любую риторику. Но суд, как мы сделаем, чтобы появились рабочие места? Как мы сделаем, чтобы люди получали больше? Потому что, если вот сейчас выше... И людям от этого будет жить лучше, значит это хорошо. А если людям будет жить хуже, это плохо. В итоге все, все шаги должны быть направлены на то... Вот в Киеве вышли, да. и люди стали жить хуже. Гораздо это правильно. Разно это, разно правильно. это правильно. Это правильно. Поэтому наша задача... А да, нам хотят мы... сделать еще хуже. Нам Ребят. не дают даже Ребят. выйти. Так давайте говорить. Давайте, давайте сядем провал... и будем говорить. Вот Пово конкретно, давайте, пожалуйста. Только с кем разговаривать? С Яценюковым. Только... Ну, вот. с кем вопрос? С Турчиновым. Он инициативная власть. вот смотрите, ребят. Еще раз я говорю, да? На сегодняшний день мы должны говорить для того, чтобы изменить. С кем говорить? А вы давайте выберем, с кем говорить. Мы пытаемся говорить, а нас людей воруют, увозят в Киев. Понимаете? А это плохо. Так вот надо говорить и вы это вопросы. Это и в этом вопросе То надо не Кирил, нас, да, не нас, нас Не слышим. Хватит не нас слушай, не слышит. Нас не слышит. Ну, Хорошо, давайте, что мы должны сделать, чтобы нас услышали? Идите сначала делиться. Вот, вот, вот ребят. сейчас, ребят, все, так, ребят. По вот все, ребят. Вот сепаратизм, бля, я говорил. Лучше бы сепаратизм. Отделиться, отделиться жить, отделиться это что? Отделиться это не цель, а средство. Цель жить лучше. Ну, вот давай. мы говорим, мы берем и говорим, что мы цель. должны сделать для того, чтобы лучше жить. Мы ходим, мы ну ребят, вот послушайте, давайте, уберите, уберите эмоции, давайте возьмем здравый смысл. Я понимаю, что у вас болит душа, и я хочу сказать что у всех, у кого болит душа, за Донбасс это, это, мои братья. Почему? Потому что я, я здесь живу, я здесь хожу, я здесь дышу этим же воздухом, как и вы. И для меня Донбасс вот здесь тоже навсегда. Вы понимаете, я же не покупаю, образно говоря, клубы где-то там, там, там. Я здесь. Поэтому, если мы говорим о том, давайте мы, нас надо, чтобы услышали. Что, что мы хотим, чтобы нас услышали? Вы готовы возглавить комитет да. Я готов. Я, я готов полностью при, присоединиться и быть там, вместе с вами. Просто сказать, вот А, Б, В, Г, Г. И вы там распишите пункты получения. Вы же успешный да? вы, вы, вы вы У меня работает 300 тысяч людей. Совершенно верно. Почему? И надо на сегодняшний день продавать свою продукцию сказали, сейчас мы с газом какие то Если будет, я же не сказал. Если пойдешь штурм, я пойду вместе с вами туда. Не сказали, сейчас будет. я буду страдать вместе с вами. Вы не думаете, вы, вы, вы не думаете, вы возглавите вы не, комитет. Если пойдешь штурм, вы не думаете, что вы пойдете туда, я сяду в машину. Вы, вы возглавите комитет. Но, но, но я хочу, но я хочу обратиться. Я хочу обратиться сейчас к правительству. Я хочу обратиться, я, я хочу, я, я хочу к обратиться сейчас и попросить его. Кто, кто, кто из вас я хочу обратить, у них же штаб МВД. Где там у них штаб? Я готов вместе МВД, а Поехали. Просить. Я буду просить, чтобы ни одного штурма не было. Хорошо, что делать с киевлянами, которые сейчас да. сегодня? Ну, с киевлянами которые в здании да. Национальная гвардия. Национальная гвардия. Я еще раз говорю, я готов спросить, чтобы ни в коем случае никакого штурма не было. Ну так это мы оттянем только время, и да. все. Боже, да, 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 они меня. еще привезут. Оттянуть время, еще два самолета самолет сядет, а сядет в аэропорт. Еще Затруйте раз говорю, оттянуть время, это... У меня, блядь, что, это, блядь, как закрыть аэропорт, или его закроешь. Люди, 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 восстанет Донецк. Ну как либо ты закроешь аэропорт? Послушайте меня. Кто со мной? Кто со мной готов ехать? Или куда-то, ну, чтобы мы сидели, 3-5 человек, и будем я говорить, Серема, я буду просить, чтобы штурма не было. Там Кто там что? поедет? Он, под... он мы только что разговаривали. Кто? Он говорит, сдать, он, приказывает сдать оружие. Кто вот будет? будет? оружие мы не шуме. сдавать, ни в коем случае. Ни в коем случае Кто оружие будет? не сдавать. Ну, мы можем еще раз поехать. Кто был? Кто, сшел? Кто сшел? я был. А? Я был. Кто еще был? Нет? Два человека Стоп, их сейчас нет, они не присутствуют. Берите, выбирайте, пожалуйста, поехали. Нет? Кто поедет? Не надо. Не надо. Не надо. Не Это подождите. Это приведет к какому-то Секундочку. Я тебе что, Я приду, я буду просить. Штурма не должно быть. А я против. Дальше. Вот есть фото с Донбасс. еще вопрос. Еще раз. Есть ими СМИ, которые будут... Послушай меня. Давай посмотрим. Вот послушай меня. У тебя бы возьмем 50 пунктов. И мы нихуя не решим. Мы только. Мы же хотим, чтобы Донбассу было лучше. Конечно. Ну так давайте говорить, а что такое Донбасса лучше? Мы хотим А, Б, В, Г, Д. То есть по полочкам. Поехали, ну не обрабатывай, Надо реально, надо реально взять и сказать. Вот посмотрите, вот, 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 ребят, если мы сейчас придем и скажем, ребята, вот вы будете просить, то, то, то. Нихуя никто не даст. Дальше что? Ну дальше что? Будем воевать. Что дальше? Не знаю. Oh, будем yes, воевать yes, yes. и будем... Нет. Это настроение... Я, Нет, на... я настроение знаю, подойдет, что да. будет дальше. Я знаю, что так будет вот дальше. Поэтому я, я, я предлагаю... Но Потом... будем воевать Потом. с ними. Еще раз. Надо за... Надо... Мы же говорим о том, чтобы нас услышали чтобы Донбасс был услышан. Так давайте говорить, чтобы услышали. Да его никто сколько не сколько уже слушать? говорили, Их, нет, нас никто, никто не слышит. Ну надо слышать. говорить еще один. еще говорить надо. ну, они нас говорят, говорят. Надо. Ну, говорит, послушай Хорошо, меня, корейте. ну если завтра, блин, прольется кровь, блядь. Чья, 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 Кому ты этого лучше? Киев Ком... том, чтобы кровь. Они, уже... они начинают уже представлять. Вот а, Они уже, уже... Они они начинают. Поехали, поехали. Давайте, кто едет? Ребята, вы потом где, когда появитесь? Мы туда сейчас. Ну, да, Куда вы туда? Пойдем на байдан. Мы вернемся, не переживай, Нет. мы уже ездили, Нет. ничего не будет Нет. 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 Потом ждать. Денис. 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 Все нормально. А Денис. Денис. Потом. А, вы уже ездили, Не да, Пошлите назад куда, На переговоры поехали. Бога, мужики!